Дорогой Сергей, вот кому мы посвятим этот гитарный блок? Вот кого ты хочешь с экрана нашего чудесного, народного, социального телеканала «Евразия», ты хочешь кого-то, может быть, поблагодарить, поздравить, пожелать что-то? Ведь в городе у тебя столько близких людей. Да, ну в первую очередь родителей, конечно, поблагодарить. Назови имя своей мамы. Мама Лариса, папа Александр. Папа Александр, да. В первую очередь родители. Также поблагодарить зрителей. Бабушка твоя жива еще? Да, да обе ты бабушки что? живы, все Обе бабушки да. живы-здоровы, и, конечно, им большой привет. Да, и друзей, может, даже... Ну, друзей очень много, да, друзьям всем привет. Педагогов музыкального колледжа. Педагог по специальности это Субботина Людмила Анатольевна. А Людмила Анатольевна Субботина, твой педагог по специальности. Да. Еще кто-то? Ну, кто? Тогда с Натальей Сан-Дергач не работал? Нет, не работал. Не работал. Ну, мы с ней соприкасались. Соприкасались, да. Им тоже. Ну, в общем, и твоим друзьям. Да. Они знают, наверное, все тебя здесь. Конечно. Ну, давай. Какую песню? Так, ну теперь все по желанию. Да. Это, наверное, будет Жанна Бичевская «Родник». Песня Жанны Бичевской на стихи иеромонаха Романа, да, нет? Да. Иеромонаха Романа. И песня называется «Родник». Если тебя неудача постигла, если не в силах развеять тоску, осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. Осенью мягкой, осенью тихой, выйди скорей к моему роднику. За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край. Русь нам оставила, если глаза затуманились влагой, из родника поплещи на глаза. Можешь поплакать, спокойно поплакать. Кто разберет, где вода, где слеза? За родником белый храм, кладбище старое, этот забытый край. Русь нам оставила, этот забытый край. Русь нам оставила. Спасибо, дорогой Сергей. Столько воспоминаний связано. У меня стоят два портрета дорогих мне людей, рожденных в одном и том же году. Это мой внук единственный, Данил, и Сергей, который с одного года, 1999-го, да? Да, все верно. И почти разница в несколько времени. Поэтому я всегда говорю, у меня два внука. Ну и еще, конечно, Артем Власов. Обязательно. Это третий уже внучок в моей судьбе и в моей жизни. Что ты еще хочешь вспомнить? Так, что еще? Ну, наверное, песню Юрия Красноперова «Скажи, председатель». Да? Дорогие наши телезрители, все, кто ходил на концерты проекта «Уральская гармонь», вы помните, как к нам из Перми, из далекого Среднего Урала
приехал автор замечательной песни «Скажи, председатель». И подарил эту песню, разрешил исполнять Сергею Хадыкину. Он никому не позволял исполнять этой песни. Все это знали. Но когда он услышал музыку, песню, аккомпанемент Сергея Хадыкина, то он сразу сказал: эту песню ты должен, пока я жив, исполнять. И даже если меня не будет, а его, по-моему, сейчас уже нет, он ушел из жизни, Юрий Красноперов, а песня его осталась. И песня была самой любимой в течение 10 лет наших зрителей и телезрителей, и те зрители, которые приходили на концерты Уральской гармонии. «Скажи, председатель». Автор, по-моему, и стихов, и музыки. Он да. Автор стихов и музыки уральский казак Юрий Красноперов. И царство ему небесное, и благодарность за эту песню. Колхозное поле, колхозный амбар, и в клубе колхозном играет баян. Скажи, председатель, кому мы нужны? Живем мы как будто во время войны. Колхозное поле быльем заросло, в колхозном амбаре зерно проросло. А в клубе скучает один баянист. Кому, председатель, нужна эта жизнь? Россия, березовый край и родники останутся скоро в селе лишь старики. Зачем разорили деревни страны? Такого не знали во время войны. Давай, председатель, народ соберем и с песней задорно работать пойдем. Посеем пшеницу, наполним амбар, придем к баянисту, чтоб он не скучал. Давай, председатель, по-божески жить, как мать или сына, Россию любить. Россия, березовый край и родники останутся скоро в селе лишь старики. Россия, березовый край и родники останутся скоро в селе лишь старики. Ну, по-моему, с зерном у нас дела получше пошли. Как, Сереж, как твоя деревня? Живет деревня? Ну, пока живет. Ну, надеюсь, что будет жить. Надеюсь, конечно, что... предприятий там уже нет. Так. Вот. Ну, так же, как в песне, наверное, одни старики практически. Вот. Ну, будем надеяться, что все будет хорошо. Что Новоказанка останется. Да. Ведь там столько талантливых людей. Посмотрите, дорогие наши телезрители, какое поколение у нас подрастает. Какие мальчики у нас красивые, талантливые. И как они любят свою родину. Я ж часто тебе стихи это читаю, да? «Не счесть сокровищ на Урале. В своих глубинах он хранит талант людей, что ярче стали, и знаменитый малахит. Но все же главное богатство не то, что горы берегут. Богатство главное уральцы, их песни, творчество, их труд». Это вот полностью относится к нашему следующему поколению.
Ну и на пасашок у нас будет песня, чтобы мы с оптимизмом, так Ну, сказать. я думаю, давайте тогда под баян, наверное, да? Под баян? Да. Давай под баян. Какая песня это? Ах, как песни русские хороши. Ах, как песни русские хороши. Слова Слова не знаю, к сожалению. Народные, наверное. народные. Да. А музыка? И тоже народная. Музыка тоже народная. То есть это не авторская Это не песня, авторская, да. а это народная, как Да. мы полагаем. Так как песня. авторских у меня сильно веселых нет, поэтому не авторская. У него все романтические песни, а это веселая песня. Значит, конечно, она из народа и для народа. Поехали. Ах, как песни русские хороши, и в столице их поют и души. Как гармошка запоет, балалайка цвет идет, веселится весь народ от души. Как гармошка запоет, балалайка цвет идет, веселится весь народ от души. Ах, как пляски русские хороши, вместе с нами ты давай попляши. Варенье яблочко с выжигом цигарочку и кадриль задорный от души. Варенье яблочко с выжигом цигарочку и кадриль задорный от души. Ах, как люди русские хороши, ну как понять загадочность их души? Чтобы это разгадать, надо просто русским стать, веселиться, танцевать от души. Чтобы это разгадать, надо просто русским стать, веселиться, танцевать от души. Такая песня. Мы говорим Сергею до свидания, мы не прощаемся, но я знаю, что на наши юбилейные торжества гармонии, которую все 10 лет мы прошли с тобой, ты маленьким мальчиком, а я начинающей бабушкой, заменила свои дни рождения этим замечательным проектом. И вдруг мы не увидимся теперь очень долго. Когда ты еще к нам приедешь? Ну, наверное, новогодние каникулы. Отлично! Новогодние каникулы, как всегда, у уже нас совсем рождественский юбилейный концерт совместно с Орской епархией, коллективами города. И к нам приезжает Сергей, команда теплохода Алексей Толстой с артистами, на котором мы плаваем, ну правильно говорить, ходим, вот уже 6 лет по Волге. Да. Кто однажды со своим побывал, проектом. Да, кто побывал, то знает, какой это супер. 5 групп, 150 человек в год плывут по Волге с гармонию, с песнями, с плясками, с профессиональными артистами. Мы ждем тебя. Спасибо. Наши юбилейные, новогодние, рождественские вечера. Раз. Я хочу тебе маленькую сделать такой подарок. Я не знаю, есть ли у тебя стихи нашей поэтессы, многодетной матери Надежды Акисовой, которую все обожают и которая во всех храмах. Я думаю, на ее стихи у тебя родится столько песен, столько песен. Поэтому от Наденьки Акисовой, которая уже давно не была у нас здесь, но тем не менее перед ней, в общем-то, склоняют головы все православные. Эта женщина создала необыкновенную поэзию. Живет она в Сакмаре. Сакмаре, но это наша оренбургская поэтесса. И от меня вот такое каслинское литье, которое говорит о том, что да, мы живем как медведи в большой берлоге по имени Россия, которую любим, чьи ресурсы охраняем, которую бережем, никому никогда не отдадим, потому что, видишь, борьба – единственное условие жизни, говорил академик Вернадский. Жизнь прекращается, когда прекращается борьба. Но у нас свой путь, этот путь, вот, даже стихи какие-то хотела вспомнить о том, что откуда начинается Россия. С Курил, с Камчатки или с Командор, о чем грустят глаза ее большие над небесами всех ее озер. Россия начинается с пристрастия, к труду, к терпению, к правде, к доброте.
Вот в чем ее звезда. Она прекрасна. Она горит и светит в темноте. Отсюда все дела ее большие, ее неповторимая судьба. И если ты причастен к ней, Россия не с гор берет начало, а с тебя, мой дорогой Сергей Хадыкин. Подарки вручаем. Спасибо, Татьяна Александровна, большое всем зрителям и участникам игры «Гармония». Желаю вдохновения в первую очередь, да, чтобы всегда были силы на новые свершения и хорошего настроения. Наши подарочки мы вручаем. Спасибо. От нашего проекта Сергею. С Сергеем прощаемся и встретимся с ним на рождественских, Обязательно. новогодних телепередачах на телеканале Евразия. Всего доброго, дорогие друзья. С вами была их автор и ведущая Татьяна Фрик и наш уральский самородок, поэт, музыкант, песенник, звукорежиссер Сергей Хадыкин.